Друзья, всем привет! Приехала ко мне вот такая труба. Диаметром она 200 миллиметров. Из 0,8 нержавеющей стали. Полметра. Ну и я сразу же увидел, что это у нас 430-очка. Делал ее какой-то мастер. Ну, я уважаю людей, которые руками своими что-то делают. Но заказчик говорит, это на камин. И тут вот сразу же возникают вопросы, я сейчас расскажу. Я ее немножко дорабатываю сейчас. И моя задача сделать под нее колено 45 градусов, тоже из 0,8 стали. Но уже буду делать из какой-то покачественней, чтобы не бралась на магнит. Вот. Деталь завальцована. Ну, во-первых, первые минусы. На камин. Камин источник высоких температур, да? То есть фальц или вальц при высоких температурах будет его вот так вот разворачивать. Я сейчас доработал трубу, подварил ее немножко аргончиком вот с двух сторон. Ну, прокатал бортики, внутренний и наружный. И буду делать колено 45 градусов. Ну, 430 сталь. Это даже не 201. Вот 201 наша сталь. Такая она вот имеет белесый вид, да? Это тем более не 304. Вот у меня 304 0,8. И тем более это не 321. 321 вот толщиной 1 мм. Ну, естественно, трубы цельно вареные. Ну, вот такая вот на камин должна быть все-таки труба. Вот такая вот. Из 321 стали толщиной 1 мм. В следующем видео покажу, как я сделал колено под 45 градусов. Ну вот, 430 сталь. Она вроде бы как температуру держит, да. Но при высоких температурах она теряет свои коррозийные свойства. И она вот будет коррозировать при своих высоких температурах. Потому, ну, по крайней мере, вот, ну, 201 сталь, ну, все-таки она вот не берется на магнит. 304, да, вот уже показатель, да, ну, тем более 321. Ну, все-таки я вот ставлю вот эти стали. Конечно же, получше, чем 430. Как кожух, да, кожух я вот так и делаю кожух. Завальцовываю, подвариваю. Как кожух, ну да, это вариант отличный. Ну, как внутренняя труба, ну, она там стоит, ну, не намного дешевле, чем вот лучше сделать из 201, 304 или 321, ну, уже полноценно. Я всегда предлагаю, вот, цена будет такая, такая и такая, вот, ну, по крайней мере, ну, стали сейчас великое множество. Кожух, да, пожалуйста, алюмоцинк, та же 201, шлифованная, зеркальная, матовая, 304, то же самое, вариаций, ну, очень много. Вариантов по цене будет много. Ну все, на этом всем пока. Покажу потом колено, как я подстроился сюда и сюда.